Ты ж пропускал! Ты пропускал же, Розовая. Надо. Да? Смотри, уебал, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, блядь, что сделали? Вообще. Отвлекаются, козлы, блядь. А кто? Это кто, блядь? Еще и связано с его, хотя многие граждан США, у них была трагическая судьба. Или тому еще. Ладно, он один из самых популярных. Ну, Илья, что ты нервничаешь? Да, потому что вот, на, получи. Здесь вот на Первой городской. Сука! Блять! Пиздец! Да ну нахуй! Едем за деньгами. Вот куда ты, блядь, едешь, нахуй? Ебанутый, блядь. Ладно, Ну кто?
Нихуя. Остановись. Тихо ты, один. Подъезжай к нему близко-то. Я не подъезжаю. Подъезжаем. Они ничего сделать не могут. А здесь, на этом конкретном месте, были какие-то эксцессы с тобой? Со мной, да, подходили, угрожали люди. Опа! Снимали? Ağırğam da yumuşaqda xeyir ona görə. Я yumuşak bir yer aldım. Kaç olsun? Size de baktım. Gördüm. Öyle diyor. Çok var, çok var. Nasıl beklediler? Ne bu? Verdimə yumuşaqdı, öz istədi qabağa verir, o da çəkdi arxaya. Başa.